начинается с их контрата, с обстрела с тяжелого, э, АГС, то есть э, 120 -ми минометами, танками. И также, в принципе, вечер и заканчивается. Пытаются ли подойти со стороны моря? Со стороны моря было несколько попыток на быстроходных катерах, но они были все отсечены. Это было буквально дней 7 назад. Вчера был один раз снайперский выстрел. Позавчера один осуществлялся 120-го миномета, который запрещен. Кто здесь из ваших ребят А все они работают. хлеб привозить кто там, кто сможет тут підвезить. А вот так, как говорится, спасайте, то кто как может. Привезли, привезли продукты, привезли личные заказы, народ заказывал там личные вещи, гигиенические вещи, там носки. Сельки, есть он валенки военные, потом ну, все, что люди заказывают, знаете, под себя. Вот. Так это ставить, с этого подраз... Да, да, это забирать. Привезли констовары, потому что это такое тоже необходимое на войне. Обычная ну, погода, ну, <laughs> Из осадков практически везде. В Мелитополе, в Мариуполе и в Запорожье. Сегодня от 9 до 11 градусов с плюсом сухая погода.